малыш, она очень сильно плакала, кидала ложки. Большой сказал, почему ты так сердился? Потому что таких злых малышей не любит никто на свете. Ну, это просто смешно. Злой ты или нет, я люблю тебя все равно. Я был медведем и жил в пещере. Да любил бы не меня или нет? Любил, ты уверен? Конечно, ответил большой. Медведь или нет, я люблю тебя все равно. А если бы я был букашкой, ты любил бы не меня? Тебе бы не стало страшно? Конечно. Что тут скажешь? Только одно. Я люблю тебя все равно. И букашка какая-то милая. Что, если бы я зубастым стал крокодилом? Крокодил на свете часто живет и не сладко. Но я бы ровнил тебя и уложил в коваску. Можно, если любовь износится и слабеет, можно ее как-нибудь починить или склеить? Этот вопрос можно задавать бесконечно. Я знаю только, что буду любить тебя вечно.